Здравствуйте! В эфире Пятого канала информационная программа «Новости». В студии Татьяна Маннова. Сегодня в выпуске. 1,5 тонны одежды, обуви, белья, медикаментов и сладостей. Собрана и отправлена очередная партия гуманитарного груза для бойцов специальной военной операции. Врачи советуют позаботиться о своем здоровье и пройти диспансеризацию, тем более, что это совершенно бесплатно. Художественно-изобразительное, декоративно-прикладное и техническое творчество. Юные таланты приняли участие в конкурсе «Безопасность глазами детей». Коми-филиал ПАО «Т+» разработал проекты реконструкции 4 участков тепловых сетей ИНТы в рамках подготовки к летней ремонтной кампании. На перекладку более километра трубопроводов диаметром от 100 до 400 мм компания планирует направить около 76 миллионов рублей. По данным пресс-службы ресурсоснабжающей организации, основные работы пройдут на улице Кирова в районе домов 13А и 17А, а также возле 12 и 14 домов на улице Горького, перекрестке Дзержинского, Куратова и рядом с аллеей Шахтерской славы на улице Мира в районе домов 59-69. На всех участках будут уложены трубопроводы в современной пенополиуретановой изоляции с системой дистанционного контроля для быстрого выявления дефектов. Срок эксплуатации таких труб составляет порядка 30 лет. Реконструкция улучшит гидравлический режим, сократит тепловые потери, повысит качество и надежность теплоснабжения, говорится в пресс-релизе компании. Напомним, до конца года в Инте будет построена новая газовая водогрейная котельная, где установят 4 современных котла мощностью 160 гигакалорий в час. За счет использования газа вместо угля многократно сократятся выбросы в атмосферу загрязняющих веществ. Внедрение современной водоподготовительной установки с ультрафильтрацией позволит решить вопрос с качеством горячей воды. После ввода в эксплуатацию нового объекта устаревшую угольную ТЭЦ планируют демонтировать. Интинцы, желающие благоустроить общественные территории округа, могут принять участие в проекте народных инициатив. С 27 марта по 2 апреля горожанам предлагается пройти анкетирование и определить первоочередной объект. Это может быть обустройство пешеходных дорожек и тротуаров, парков, скверов, установка уличного освещения, размещение и содержание малых архитектурных форм, ремонт дорог и заездов к социальным учреждениям или многоквартирным домам. В прошлом году по желанию большинства интинцев, принявших участие в анкетировании, были проведены работы на улице Куратова. Вдоль дороги модернизировано уличное освещение, установлено несколько новых столбов с яркими энергосберегающими лампами. В этом году на выбор горожан предложено 6 инициатив. Одна из них – пешеходная дорожка от дома 32 по улице Куратова до Дзержинского, 23. За активное участие граждан и администрации города в реализации народных проектов по решению республиканской комиссии был представлен грант для реализации народных инициатив в размере более 3 миллионов рублей. Народные инициативы – это проектные предложения граждан, направленные на решение вопросов местного значения муниципального образования. Администрация города в период с 27 марта по 2 апреля 2023 года осуществляла сбор предложений интинцев по выделению общественного мнения о народных инициативах, которые будут реализовываться в этом году. Сбор предложений от интинцев будет проходить в форме анкетирования. Ящик для сбора предложений расположен в здании администрации на 1-м этаже по адресу улица Горького, дом 16. Анкета содержит 6 возможных к выбору направлений народных инициатив. В качестве второго направления предлагается благоустройство пешеходной дорожки от здания Куратова 32 до здания Дзержинского 23, ремонт усовершенствованного покрытия. 16 марта инициативная группа и граждан, руководителем которого являюсь я, в администрацию города уже внесен инициативный проект по благоустройству данной пешеходной дорожки, но только в части ее освещения. Уважаемые жители, в случае вашей поддержки предлагаемой мной инициативы мы совместными усилиями преобразим эстетический облик пешеходной дорожки от здания Куратова 32 до здания Дзержинского 23 и преобразим ее внешний вид. Помимо благоустройства данной дорожки, интинцы могут выдвинуть свои народные инициативы. Ящик для сбора предложений расположен в здании городской администрации по адресу улица Горького, дом 16. Определиться с выбором и заполнить анкету необходимо до 2 апреля. На базе Интинской автошколы ДСАФ завершился прием помощи для Белгородского госпиталя, в котором лечатся раненые военнослужащие спецоперации. Из Инты по зимней автодороге отправлена последняя партия гуманитарного груза с постельными принадлежностями, мужскими вещами, продуктами питания и медицинскими средствами.
За день до отправки гуманитарного груза в пункте приема помощи в ДСАФ собрались представители политических и общественных объединений, чтобы упаковать собранные интинцами вещи, продукты и медикаменты в мешки и коробки. Члены «Единой России» и Союза женщин пришли после работы и помогли расфасовать оставшуюся мужскую одежду, обувь, сладости, постельное и нательное белье. Несколько коробок было доставлено из местного отделения партии, куда интинцы тоже приносили теплые носки, шапки, свитера и другие вещи. У нас 2 пункта в городе организованы по поводу приема всего того, что необходимо для госпиталя. Это в партии «Единая Россия», автошкола ДСАФ. На это уже ведется, эта работа ведется уже давно, и в принципе это уже готовится, по-моему, третья отправка всего этого гуманитарного груза именно всем нашим ребятам, не только нашим, а всем тем ребятам, которые находятся на передовой. Так как зимник, уже погодные условия не позволяют совершать эти отправки, примерно это 1,5 тонны. Спасибо большое человеку, который согласился безвозмездно доставить наш груз до Ухты. Многие люди приносили одежду мужскую, верхнюю, нательное белье, постельное белье. Спасибо большое всем. В Белгородский госпиталь, а также в другие госпиталя все это попадет по назначению. И пока сбор по данной продукции завершен. Сейчас мы будем собирать вещи для мужчин, которые будут служить на контрактной основе, которые нуждаются. Мы приглашаем их для того, чтобы они, может быть, что-то нашли для себя и собрали. Большое спасибо всем за организацию. Из Инты на фронт продолжают уходить добровольцы. Мужчины заключают контракт и вступают в ряды вооруженных сил России, чтобы защитить Отечество. Жители Приполярья могут помочь собраться нашим землякам в дорогу. Пункт сбора помощи в ДСАФ не закрывается. По опыту сборов прошлых месяцев могу сказать, что нужны фонарики налобные, нужны коврики, спальники, сидушки, обувь, кирзовые сапоги, резиновые сапоги сейчас будут нужны, шнурки, крема, противогрибковые средства, хлоргексидин, перекись водорода, какие-то мази различные. То есть вообще, если у человека есть что-то дома лишнее, и он думает принести, не принести, он может к нам обратиться в автошколу, позвонить 62640, и мы будем по телефону пояснять, можно это принести, нельзя. Значит, дорогие интинцы, мы, в принципе, можем помочь это материально, если вдруг есть у кого-то какая-то свободная копеечка, и кто хочет оказать таким образом свою помощь. У нас есть открыт счет, где все деньги, которые там собираются, аккумулируются, они именно направляются тем нашим ребятам, которые находятся у нас на передовой. Для необходимого оборудования, инвентаря какого-то, то есть то, что необходимо им именно в этих условиях там находиться на передовой и выполнять свой долг. Организаторы акции благодарят всех, кто переводит деньги, приносит вещи в пункты сбора, принимает участие в упаковке и транспортировке груза для Белгородского госпиталя и в зону специальной военной операции. Союз женщин Инты участвует очень активно в сборе гуманитарной помощи, отправки, поддержки родственников мобилизованных. Мы очень активно участвуем в сборе, помогаем ДСАФу собирать посылки и отправлять. Интинцы хотят помочь бойцам в это непростое время. Военнослужащие на передовой и в госпитале чувствуют заботу земляков и благодарят за поддержку. Благодарность приходит от ребят с передовой в сторону наших интинцев, через знакомых, через друзей, то есть у кого ребята находятся именно на передовой и несут свой долг. И хочу выразить огромную благодарность всем нашим интинцам, которые помогали и помогают, и будут помогать нашим ребятам именно выбивать победу, так скажу, на передовой. И наша помощь им – это самое необходимое и святое. То есть они чувствуют нашу поддержку именно на расстоянии. Поэтому мы должны помогать и будем помогать. И поэтому еще раз повторюсь, что у нас есть фонд, который мы, не фонд, а открыт счет, на который мы собираем деньги и направляем именно на передовую нашим ребятам. Приобретаем то, что необходимо им. Очередная партия гуманитарного груза весом 1,5 тонны отправлена по зимней автодороге газовиков до Ухты. Затем все коробки с мешками будут доставлены в Белгород.
Стали известны даты проведения последних звонков в Коми. Республиканское министерство образования и науки рекомендует организовать праздничные мероприятия для всех учащихся 9 и 11 классов в единый день, 22 мая, чтобы выпускники подошли к первым экзаменам спокойно и с хорошим настроением. Приближается экзаменационная пора. Прием заявлений для участников государственной итоговой аттестации закончился. 11-классники должны были определиться до 1 февраля. Для 9-классников срок был дольше – до 1 марта. Заявления написаны до 1 февраля всеми выпускниками, предметы выбраны, и сейчас идет активный период подготовки к экзаменам. Он заключается не только в том, что к ним готовятся дети, к ним готовятся и взрослые. У нас на территории нашего муниципалитета будет работать 4 пункта проведения экзаменов. Традиционно это пункты в сельских школах, Абись, Петрунь и 2 пункта в городе, на базе школы 5 и на базе гимназии номер 2. Взрослые готовятся к экзаменам уже с 17 ноября. У нас проходят тренировочные мероприятия, на которые мы приглашаем и детей. И самое массовое тренировочное мероприятие состоится 17 мая. Будет тренировочный экзамен по русскому языку, на который могут прийти выпускники и попробовать себя. Выбор дисциплин сделан. Теперь изменить или дополнить перечень сдаваемых предметов можно только по уважительной причине, по болезни или другим обстоятельствам, что придется подтвердить документально. Подать заявление можно не позднее, чем за 2 недели до начала экзамена по предмету. Изменить перечень предметов можно, имея на руках весомое подтверждение в этой необходимости. То есть помимо заявления они должны иметь на руках документ о том, что это не просто их желание, а действительно причина очень важная. Например, получение направления для поступления или результаты медицинского осмотра для поступления, которые не позволят ребенку учиться, даже если он сдаст все экзамены. Вот в таких случаях мы пишем ходатайство в Государственную экзаменационную комиссию, и перечень экзаменов можно изменить. В этом году в ИНТИ 11 класс оканчивают 139 школьников. Из них 8 выпускники сельских школ. Экзаменационная кампания для 11-классников пройдет без изменений. Традиционно в 3 этапа. Досрочный начался 20 марта и продлится до 19 апреля. Но у нас в ИНТИ в этом году никто не сдает досрочно. Основной этап пройдет с 26 мая, дополнительный отодвинут на сентябрь с 6 по 19 число. Для сдачи ЕГЭ в 2023 году по-прежнему обязательны русский язык и математика. Математику можно сдавать на базовом или углубленном уровне по выбору ученика. На профильной математике у нас записано 55 человек, на базовую 84. Экзамены традиционно популярные в ИНТИ в этом году остались такими же. Это обществознание, 64 участника, информатика, 34 участника и биология, 26 участников. 9 класс в этом году в ИНТИ оканчивают 307 выпускников. Основной этап сдачи ОГЭ для этих ребят продлится с 24 мая по 1 июля. Самыми популярными школьными предметами на выбор учащихся как среди 11-х, так и среди 9 классов остаются обществознание, информатика, биология и география. Выбор предметов здесь не связан, возможно, с продолжением обучения или с получением будущей профессии. В основном в 9 классе дети выбирают предметы для того, чтобы получить аттестат. Но тем не менее, у нас очень много в этом году детей выбрало информатику, около 200 человек. То есть больше 50% детей сдают информатику. Но такая картина у нас уже не первый год. Следующий предмет по популярности – это география. Около 160 учеников выбрали этот предмет. И традиционно любимый предмет у нас – это обществознание. Его сдает более 130 человек.
Для детей с ограниченными возможностями здоровья предусмотрены некоторые послабления. Для выпускников, которые имеют статус лиц с ограниченными возможностями здоровья, экзамены ограничиваются 2 обязательными предметами – русский язык или математика. Они могут выбрать форму основного государственного экзамена или государственного выпускного экзамена. В этом году у нас 5 человек, которые имеют этот статус, они свой выбор сделали, и мы постараемся создать все условия, чтобы они успешно прошли государственную итоговую аттестацию. Интинские школьники уже вовсю готовятся к предстоящим экзаменам. И даже если ребят настигнет неудача, то шанс на пересдачу есть. В 9 классе ребенок может получить 2 двойки для того, чтобы в июле попытаться пересдать эти предметы. Если выпускник получает 3 или 4 двойки, то, к сожалению, он уже не может участвовать в основной период и участвует в сентябре месяце. У нас такие случаи бывают всегда, но тем не менее хочу сказать, что на протяжении многих лет все выпускники 9 классов у нас получают аттестат зрелости. Времени для подготовки к экзаменам катастрофически не хватает. Ребята, желающие получить высокий балл, помимо освоения школьной программы, занимаются дополнительно. Готовиться к экзаменам в этом году нам помогает и республиканская платформа. Есть личный кабинет у каждого ученика на платформе, которая называется «Единая система образования». И по предметам, которые они выбрали, ну и в том числе по обязательным предметам, они могут заниматься еще и индивидуально. Вот такая форма подготовки у нас в республике действует 2-й год, и мы ее оценили. Экзамены – пора, когда волнуются все – и дети, и родители, и учителя. Сейчас необходимо отбросить страхи и тревоги, набраться сил, включить на максимум все свои внутренние ресурсы и получить лучший результат. В Коми планируют ввести запрет на использование дронов. Министерство экономического развития и промышленности региона опубликовало проект указа главы республики, согласно которому предлагается запретить с 3 апреля использование беспилотных воздушных судов на территории Коми. В документе говорится, что ограничения вводятся в соответствии с указом президента России в целях усиления охраны общественного порядка и обеспечения общественной безопасности. Запрет будет действовать до снятия режима уровня базовой готовности и не распространяется на дроны, используемые территориальными органами федеральных органов власти и государственной власти Коми, органами местного самоуправления в республике и подведомственными им учреждениями и организациями, а также организациями, обеспечивающими функционирование объектов топливно-энергетического комплекса. В определенных случаях запускать дроны смогут и другие организации и физические лица, но только по договору с органами исполнительной власти и подведомственными им организациями в рамках возложенных на них функций. Документ проходит процедуру общественного обсуждения. По данным региональных информагентств, на территории Республики Коми имеется более 3500 беспилотных летательных аппаратов. Зарегистрировано и осуществляют легальные полеты менее 1%. Интинские дети изобразили работу спасателей, пожарных и сотрудников ГИМС. Свое творчество учащиеся школы, воспитанники детских садов отправили на муниципальный конкурс «Безопасность глазами детей». Поступило более 100 работ. Победителей определил организационный комитет. Художественно-изобразительное, декоративно-прикладное и техническое творчество – это номинации данного конкурса. Его участников также оценивают по 4 возрастным категориям. По каким критериям мы определяем? Ну, конечно, чтобы полностью была раскрыта тема, чтобы это была самостоятельная работа, чтобы соответствовала возрасту, да? И, конечно, главное, чтобы полностью была раскрыта тема – это профилактика на воде, профилактика на пожаре, это гражданская оборона. Это вот, чтобы эти темы были раскрыты, то есть чтобы был сюжет, какая-то задумка в рисунке. Муниципальный этап творческого состязания проводится в 3 этапа. В феврале был дан старт конкурсу, потом проводился прием работ от всех желающих. В марте судейская коллегия, в составе которой в том числе были сотрудники МЧС, пожарной охраны, ГИМС, провела отбор лучших работ.
Есть хорошие, достойные работы, которые вот даже, как вам сказать, ребенок своими глазами нарисовал. А много работ, которые разукрашены, как бы это хорошо, что ребенок там от 4 до 7 лет разукрашивает, все делает. Здесь идет сама работа, чтобы ребенок сам нарисовал это, не перерисовывая, а своими глазами. Куда его родители вот возили, вот он смотрел там пожары какие-то, или вот там смотрит картинки, как на реке, там также паводок, как лед идет. Своими глазами, когда нарисовано, есть очень хорошие работы, мы уже как бы отобрали некоторые, вот, и сейчас вот продолжаем еще работать над этим, потому что конкурс большой, очень много работ, больше 100, приходится отбирать. В основном работы ребят были посвящены пожарной безопасности. Немало рисунков раскрывали тему поведения на льду и водоемах. Некоторые интинцы решили нарисовать сотрудников спасательных служб. Наши интинские ребята уже не первый год участвуют в конкурсе «Детское творчество безопасно глазами детей». В этом году в Организационный комитет было представлено 109 работ. Участие приняли 7 общеобразовательных учреждений, 4 дошкольных образовательных учреждений и Центр внешкольной работы. Победители и призеры муниципального этапа конкурса определялись сегодня Организационным комитетом конкурса. Конкурсы работы, занявшие призовые места на муниципальном этапе, будут направлены на республиканский уровень. Хотелось бы поблагодарить наших ребят за то, что очень активно и творчески подошли к конкурсу и раскрыли вопросы безопасности поведения на воде, на пожаре, в лесу и в быту. По всем номинациям и возрастным категориям были определены призовые места. В апреле работы победителей поборются за звание лучших уже на региональном уровне. Врачи призывают горожан уделить пристальное внимание своему здоровью. В Центральной городской больнице проводится бесплатная диспансеризация. Для всех пациентов определен перечень врачей лабораторных и диагностических процедур. Своевременное прохождение медицинских осмотров и диспансеризации способствует сохранению и укреплению здоровья граждан, а также отвечает целям и задачам национального проекта «Демография». В первую очередь диспансеризация направлена на раннее выявление хронических заболеваний, таких как злокачественные новообразования, ишемическая болезнь сердца, сахарный диабет и другие заболевания. Диспансеризация проводится в определенные возрастные периоды и совершенно бесплатно для всех категорий граждан. С 18 до 39 лет комплексное обследование проходит раз в 3 года, после 40 лет ежегодно. Во время комплексного медосмотра горожане могут получить консультацию терапевта и ряда узких специалистов. По результатам диспансеризации каждый пациент получает подробную информацию о состоянии своего здоровья. При необходимости врач может направить на дополнительное обследование и лечение. При обращении в 307 кабинет, фельдшер кабинета или участковый врач при случае обращения гражданина к участковому терапевту определяет прежде всего первый перечень обследований, который определен приказом. И в зависимости уже от того, какие выявляются изменения при обследовании или при опросе и осмотре пациента, тот же фельдшер или участковый терапевт направит к соответствующему специалисту. Любое заболевание легче предупредить, чем его лечить. Диспансеризацию важно проходить всем, в том числе тем, у кого нет жалоб на свое здоровье. И тем более, если что-то беспокоит. Многие заболевания способны протекать без явных симптомов на протяжении длительного времени. Ежегодно в ходе медицинских осмотров врачи выявляют у горожан онкологические заболевания. Ставятся на учет пациенты с сахарным диабетом, гипертонией, глаукомой и другими диагнозами. Диспансеризация позволяет своевременно выявить болезни, приводящие к инвалидности и преждевременной смертности. Супруги Петровы, Василий и Валентина, фотограф и художник, презентовали широкой публике свою хобби-выставку «Хранители времени». В Центральной библиотеке представлены картины маслом и пастель-фотографии и более 90 советских фотоаппаратов. Рассмотреть все это великолепие интинцы могут в течение месяца. На старых снимках Инты 50-х годов можно увидеть еще совсем молодой город и маленького Василия Петрова. Тогда его снимал отец, а сам мальчик взял впервые в руки камеру в возрасте 12 лет. И с тех пор его увлечение фотографией только крепло. А позже Василий Георгиевич начал коллекционировать и фототехнику. Была сначала смена, потом был период, когда вообще не было фотоаппаратов, потом появились опять фотоаппараты уже после того, как закончил институт, армию, начал работать. Вот. Ну и в 90-е годы, когда появились мыльницы, и люди начали сбрасывать эти фотоаппараты. Вот тогда я их и начал собирать.
Сейчас в коллекции Василия Петрова порядка 120 фотоаппаратов. Это все советская техника. «Зенит», «Смена», «Киев», «Кристалл», «Старт», «Заря» и многие другие. Самый старый фотоаппарат 1936 года – «Фотокор». В принципе, я не гонюсь за самым старым, самым там, молодым и так далее. И вот просто пока собираю полностью всю линейку наших отечественных фотоаппаратов. Они, кстати, не такие уж плохие были, и они не так уж и уступали зарубежным. И многие фотоаппараты, если так вот посмотреть их историю, то по механике наших фотоаппаратов во многих вещах мы были впереди планеты, у нас даже копировали. А фотоаппарат, например, «Смена», это вот зря его сняли, этот фотоаппарат уже был в то время готов для того, чтобы быть цифровым. Многие фотоаппараты из коллекции являются рабочими. Несмотря на то, что в распоряжении Василия Петрова имеется 3 современных цифровых фотоаппарата, предпочтение он отдает именно пленочной технике. Лучше, конечно, значительно лучше это пленочный фотоаппарат. Там это фотохимия, она позволяет делать глубину фотографии, а современные цифровые – это полиграфия. И приходится очень много придумывать для того, там выстраивать планы, первый, второй, третий план, для того, чтобы появилась какая-то иллюзия глубины. А ну-ка, самый лучший – это пленочные. И, в общем-то, на Западе уже начинают к ним возвращаться. Я думаю, что скоро и у нас это начнется. Все фотоаппараты хранятся у Василия Георгиевича дома в кладовой. Есть у него уникальная коллекция фотоснимков, оцифрованные кадры строящейся инты, пейзажи, кадры живой природы. К примеру, он снимал развитие птенцов вороны, начиная с яиц и заканчивая полетом птенцов. Супруга Василия Георгиевича, Валентина Петрова, с 2019 года активно занимается живописью. За несколько лет она добилась потрясающих результатов. Из-под ее кисти выходят городские зарисовки, пейзажи, натюрморты и портреты. Я не училась в никаких художественных школах, ни в каких училищах. Просто, видимо, в генах передалось. У меня мама рисовала, брат хорошо рисовал. И я никогда не нуждалась, чтобы мне что-то где-то в школе оформили. Я всегда все делала сама. Ну, вот, видимо, где-то что-то у меня было. Мне повезло, что я в Сыктывкаре занималась немножечко, ходила в Дом пионеров изо-студию. И у нас была прекрасный преподаватель, знаменитая Ермолина Елена Федоровна, а ее супруг еще более венценосный Рэм Ермолин. И она не отбила охоту рисовать. В общем, я ходила к ней года 2, наверное, достаточно часто, каждую неделю была на занятиях. И еще повезло мне, что в нашем доме жил тоже известный Валентин Поляков, художник, буквально в нашем подъезде. Я дружила с его дочерью, была у них дома, и меня просто завораживали вот эти вот краски, мольберты, запах вот этот. Ну вот, видимо, это где-то отложилось. И когда я уже вышла полностью на пенсию, мне захотелось рисовать. Желание рисовать подтолкнуло тогда еще начинающую художницу записаться на различные курсы. Скетчинг, акварель, пастель – все это она постигала онлайн под руководством различных профессионалов своего дела. Мне и то хотелось попробовать, и это. Ну, сами понимаете, это уже мне 4 года. Да? Вот весной уже 5-й год получается. Ой, я даже затрудняюсь, сколько у меня. На первой выставке в прошлом году, первая персональная выставка, было представлено 50 с лишним работ. Сейчас вот 33. Очень много увезено к дочери в Тверь. Там просто оно вот лежит на шкафах всюду. Ну, я думаю, что к 200, наверное, приближается эта цифра. Но очень много акварелей, которые поначалу были. Я сейчас время от времени к акварели возвращаюсь, но больше все-таки масляных работ. Много своих картин Валентина Петрова раздала. Ее пейзажи висят в том числе и в городских учреждениях, например, в архиве и в больнице. Большинство своих работ художница рисует именно маслом. Этот материал ей больше всего по душе. Мне, наверное, хотелось, чтобы оно было более-менее долговечное. Масло можно хранить веками. Я не настолько тщеславна, чтобы подумать, что мои правнуки и праправнуки сохранят, но, по крайней мере, оно сохранится. Хобби-выставка семьи Петровых «Хранители времени» в Центральной библиотеке открыта для всех желающих, вход свободный. Посмотреть экспозицию жители и гости города смогут до конца апреля.
Шубы, дубленки, парки, аляски, пуховики и пальто. Жители и гостей города приглашают на ярмарку-распродажу брендовой женской и мужской верхней одежды из натуральной кожи и меха. Не пропустите реализацию импортных вещей по привлекательным ценам с большими скидками. Всего несколько дней до 25 марта в Инте проходит большая распродажа европейской брендовой верхней одежды. Компания Опт Импорт проводит реализацию параллельного импорта со скидками до 70%. Параллельный импорт занимается тем, что он завозит всю оригинальную продукцию импортную через зарубеж, через третьи страны в Россию. Это через Дубай и Сингапур. Соответственно, а компания Опт Импорт занимается тем, что этот товар он реализует. Так как магазины в России позакрывались из-за санкций, да, соответственно, компания Опт Импорт занимается тем, что он этот товар реализует. Опт Импорт предлагает большой выбор женской модной верхней одежды из натуральной кожи и меха. Норковые шубы, зимние и демисезонные, облегченные и двусторонние дубленки из шерсти австрийского мериноса и премиальной кожи косули, плащи, пуховики и пальто. Здесь представлены только натуральные изделия, соответственно, это из натуральных овчин разных пород, да. Это, например, тонкорунный меринос, это самая такая известная порода, сделана романовская порода овчины и натуральная телячья кожа, вареная кожа именно, да, и буйвол с кожи. Кстати, наполнители в парках, это верблюжья шерсть, тоже натуральная это все. Также в широком ассортименте представлены мужские кожаные немецкие куртки из кожи буйвола, итальянские куртки аэронавтика Military, норвежские парки и канадские аляски. Все изделия изготовлены из натурального гипоаллергенного сырья. Есть такая позиция, это компания Борман, это немецкая парка, очень известная, да, сам Беглов такой ходит, как губернатор питерский. Да, здесь идет, смотрите, наполнитель полностью верблюжья шерсть, верхняя ткань идет парашютная ткань, она непродуваемая, грязи не боится и воды тоже не боится, соответственно, да. А пушка полностью идет волк, он съемный. Внутри идут мембраны, и есть своя терморегуляция. Работает она тем, что в помещение, когда заходишь, ваше тело начинает дышать, воздух выпускает весь пар лишний, и, соответственно, в ней не потеете. Для удобства покупателей действует рассрочка до года. Пенсионерам предоставляются дополнительные скидки. Также действует акция «Принеси старую вещь и получи скидку до 10 тысяч рублей». Помимо этого, в пятницу 24 марта в 10 часов утра при открытии магазина среди посетителей, находящихся в зале, пройдет розыгрыш финской женской куртки. Реализация импортной европейской верхней одежды и обуви по невероятно привлекательным ценам проходит только до 25 марта. Улица Горького, 19. Вход в магазин «Интеробувь», ориентир «Воздушные шарики». Гастроли Академического театра драмы имени Виктора Савина. В Приполярье приезжают знаменитые народные и заслуженные артисты Республики Коми, лауреаты премии правительства региона. Вокальный ансамбль «Тагья Сур» выступит для интинцев и гостей города с концертной программой «От всей души». Только 3 апреля в 19 часов на сцене Дворца культуры и техники состоится концерт ансамбля «Тагья Сур» коллектива театра драмы имени Виктора Савина, город Сыктывкар. Будут использованы лучшие музыкальные номера и композиции российских советских авторов. Покупка билетов возможна по пушкинской карте. Справки по телефону 62098. Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Смотрите новости на 5 канале, будьте в курсе значимых событий Инты. Всего доброго и до свидания.